Стук в ручке коробки передач в автоматической шестиступенчатой происходит из-за того, что изнашивается втулка. Вот здесь поролонка стояла. Поролон вот этой клавишей сбивает ее, прессует, и поролон теряет свои амортизационные свойства. И все чаще при нажатии педали тормоза и при отпускании слышно стук в ручке коробки передач. Чтобы избежать этого, или, может быть, кому-то все равно, мне не все равно, лишние стуки мне не интересны, я решил, почитав форум, убрать этот стук. Вот на месте вот этого уплотнительного дверного кусочка стояла раньше кусочек поролона. Он тоненький, пористый, и машине всего полгода со дня покупки ее, точнее со дня производства этой машины. Вот, со дня покупки прошло 3,5 месяца. Этот стук был с момента покупки. Вот, это первая моя машина с автоматической коробкой передач. Естественно, такие звуки меня не устраивали. Я снял центральную консоль и дошел до вот этого места. В этом месте стоит поролон, в этом месте на штоке, тоненький шток, если кому видно, стоит кусочек резиновой втулочки. Она крутится, и на видео не будет заметно, но все равно видно, что она не сильно круглая, в одном месте она прижата. То есть тоже ее прибивает. Со временем она тоже начнет стучать. При нажатии педали тормоза происходит удар сюда, при отпускании удар сюда. Соленоид, который стоит вот здесь, толкает эту часть. Естественно, она бьется. Также еще происходит трение этого ключа, а корпус селектора этого. Здесь смажем смазкой. Вот. А здесь оставим этот кусочек трубочки на месте. Пока что он меня не очень сильно интересует. Вот, в принципе, и все. Как снять центральную консоль? Очень просто. Выкручиваются два винта, точнее 6 винтов. Один винт стоит здесь, второй на противоположной стороне консоли. Сейчас покажу популярно. Два винта стоят вот здесь. На одной стороне один здесь. И на противоположной стороне точно так же. Также два болта состоят внутри. Вот их место. Два места. Потом снимаем центральную кожаную накладочку. Хромированную оставляем. Вот. Накладочка имеет вот такой вид. Значит, чтобы ее снять, нужно немножко попыхтеть и использовать тоненькую отверточку. Начинать нужно со стороны водителя, так как здесь есть ключик. И эта часть мягкая. С этой стороны его нет, она жесткая. И так по кругу, потихонечку открывать. И потом, после чего, поднять и вытащить ее наверх. Чтобы снять центральную консоль, заднюю часть поднимаем, просовываем в образовавшееся отверстие эту, опускаем и вытаскиваем консоль. Но консоль, прежде чем вытащить, нужно отстегнуть два разъема. Один разъем на прикуриватель, один разъем порты USB там и так далее. Вот, в принципе, все. Порядок сборки обратный по последовательности. В принципе, все.